Вот, разобрали мы моторчик М57Н. И нашли, почему моторчик застучал. А я показываю. Вот новые вкладыши стоят. Снимаем вкладыш. А видите, где смазывающее отверстие? Вот оно. А во вкладыше где? Вот. Раз и два. О чем это говорит? Масло, в принципе, никак не могло попасть в коленвал. Поэтому мы застучали.